Если бы можно было начать жизнь заново, изменила бы я ее? Часто задаю себе этот вопрос. Пройденный путь – это мой бесценный опыт. Учитель, открывший глаза на свет и тьму. Он научил меня думать, идти вперед несмотря ни на что. Любить, поддерживать, чувствовать, видеть мир по-новому. И когда я оглядываюсь назад, в зеркало прожитых лет, я понимаю, не хочу ничего менять. Ни единой черты, ни единого штриха. Это моя судьба, выписанная на холсте времени. Какой бы дорогою я ни шла, тернистой или усыпанной розами, она привела меня сюда, в это мгновение. И я благодарна ей за это.